Ну, вечерка началась. Всех рыбаков приветствую. Приехали с ночевой сегодня на водоем. Будем блеснить и еще раз блеснить. Я еще взял с собой зимнюю удочку на блесну окуневую. Буду с лодки подергивать, пробовать. Так вот, уже осталось нам рыбачить часа полтора и стемнеет. Все, вперед. Ну вот, на вечерке взялись таких два полосатика. Да, щука не хочет брать, потому что листа много в воде уже плывет. Осень, листопад. Щука бывает такое, что наглотается этого листа всякого. И тополинного, и осинного, и березового. Вот. Окунек мало-помалу начал клевать. Ну, будем надеяться на утро. Луна. Мы у костра. Миха там картофан чистит. Будем что-то варить. Здесь у нас Володя сидит. Скучает. А вот, кстати, для ухи у нас чпокуни готовые. А вот мы изжарили картошечку. Испекли. Испекли, правильно. Ой. Молодость. Вот это запеканка. Не, это само... Это... Вот она. Вот она. Чпокуни сварились. Кушаем. За уход, Михе, спасибо. Ну, будем. Ну вот я проснулся. Туманчик сегодня такой выпал хороший. И я на воде в своей лодочке. Сейчас вот такой вот хороший клюнул. Желтую вертушку. 3 номер. Вот. Неплохой полосатик. Вот поближе покажу. Блесенка вот такая, желтый лепесток. И вот еще один заброс. И вот такой вот. Скоро восход. Такое вот отличное туманное утро. Ну вот, поменял снасть. Зимнюю такую подергушку. Я вчера готовил блесенки. Вот он. Какой хороший. На балансирчик взял. Сейчас буду дальше так рыбачить. Доплыл до Хапуги. Ночь простояла, аж поплавок притопили. Клюет. Сейчас буду проверять, что там за ночь попалось. Здесь вот ручеек втекает откуда-то с другого водоема. И крутится тут рыбка. Ну что? Раз, два, три, 4, 5. Вон какой хороший. Нормально. Попалась за ночь. Вот в таком закутке. Ну вот такой вот. Чебачина попал. И 6 штук, короче. И вот такой окунь хороший. Полосатик. Ух. Вот сижу, выпутываю еще. Доплыл до Хапуги. Сейчас, наверное, крайний раз проверю.
Поплавок смачно клюет. Сейчас буду проверять. Ну, вот такой хороший опять заячаился. Чебак прям мясистый. Все, не клюет. Вот так вот. Итого. Можно сказать, за утро все. Вечером что, 3 штучки я заблеснил. А так вот в хапугу около десятка поймал. И на балансир, и на верхушку. Хороший улов. Все. Я доволен. Будем вялить в этот раз окуньков.